Обізвалися струни легеньким гомоном, осміхнулися струни потухлими болями. Ще тріпався звук, але був уже хорий і стомлений. Нерви тремтіли нитками голими. Туман випривав загір моторошних, багровість заходу офонив пекельну містерію, вникли дерева, мізерно розгиналися постаті, бурі, великій таємній бурі. Відчиняйте двері. душой и сердцем вместе с теми с людьми которые сейчас стоят в киеве и отстаивают нам нашу свободу ребята держитесь мы вас верим мы желаем вам всего самого лучшего мы стоим здесь и еще раз здесь каждый день это говорят киев и харьков разом не надо судить по куче кучке политиков у нас здесь очень сознательные люди мы все вас поддерживаем ребята мы с вами

Є своє саме актуальне питання. Ну для мене, наприклад, те, що сьогодні Верховна Рада такі працювала, що таки буде справа по ділу Захарченка, що таки буде в нас ратифікація римського статуту. Радус політичний, який розжигається нашими руководителями. надо очень сильно понизить. Это не только политический градус, это просто э, наше руководство, Добкин и Кирнес, они просто натравливают людей друг на друга. Разобраться с сепаратизмом, по первых а по-друге, визначитися с нашим керівництвом міста, нашого міста. И хотелось, чтобы в районы Харькова больше неслось информации, чтобы осведомлялись больше люди. Потому что много людей, которые не видят, не слышат или наоборот принимают ложную информацию, как россияне, так же и наши районы Харькова. Очень многие у нас здесь за Майдан как бы просто нет возможности приходить сюда, поскольку там работа или какие-то там личные дела. Отставка Януковича немедленная. Немедленный арест. Возбуждение уголовного дела. Без этого не будет ничего. Пока этот, ну я не знаю, как бы этот. Пока я говорю по Януковичу власти, нет гарантии того, что не будут продолжать гибнуть людям. з громадської безпеки і спецвідрозділу Грифон, який три місяці забезпечував нашу безпеку. Але ми ганьбимо спецпідрозділ Беркут і тих звірів, які з надмірним використанням сили побили нас біля Академії внутрішніх військ і тим міліцентам з Харкова, які приймали участь. Увели в Киеве! Аньба! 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 Слава Украине! слава! Слава Украине! Украине! слава! Можем ли мы при этом всем оставаться людьми? Людьми, добрыми людьми.